Але ви знаєте, ми для своєї команди завжди ставимо максимальні задачі. Якщо порівняти з ми, минулорічним турніром, де ми зайняли шосте місце, то того, того року третє місце ми так вважаємо для себе, що досить непоганий результат. Після Карпати, Честно говоря, самое приятное, наверное, все-таки, тем более я очень рад за ребят, э, безмерно рад, потому что это для них первое чемпионство. В прошлом году они не смогли его взять, поэтому в первую очередь я рад за них. Э, они много работали на протяжении всего сезона, они доказали там, выиграв и зимний кубок по старшим, выиграв и регулярный чемпионат свою группу. И завершили все вот э, триумфом на финальной части. Поэтому самое главное теперь, чтобы они не останавливались, работали дальше. Э, потому что есть здесь перспективные ребята. Да, не совсем у нас все хорошо и гладко получалось в групповом, э, на групповом этапе этого турнира. Были какие-то шероховатости. Но, скорее всего, все-таки поговорив с ребятами, я так понял, что это, наверное, больше всего из-за нервозности какой-то. Конечно, на них давлел результат, они хотели победить. И где-то вот это было. Ну, сегодня в финале претензий никому нет. Ребята молодцы, все вы, выложились, показали хорошую игру. Помимо того, что мы выиграли 2-0, счет мог быть гораздо больше, реализуя все моменты. Поэтому они молодцы, это прежде всего их победа. Было все в его матче за третьей лице. Уже машина выиграна! Хотя, наверное, сегодня действительно самый такой волнительный момент, потому что хотелось бы именно, чтобы эта команда выиграла. Потому что в прошлом году мы при хорошей игре, при том, что имели преимущество, мы Морш не проиграли шахтеру по пенальти. Поэтому где-то этот осадок остался, и я вам скажу так, беспокоил и тербил весь год. Ну и вот появилась возможность, появился шанс. И я очень рад, что ребята прежде всего герои доказали, что они сильнее. Я думаю, для, для клуба это все-таки плюс для Динамо, потому что это все-таки итог работы всей Академии. И если они выигрывают с таким преимуществом, то это говорит о том, что Академия, во-первых, работает. Во-первых, наверное, она опережает другие академии. У них потенциал выше на сегодня. С другой стороны, вопрос, за счет чего это? За счет э, хорошей собственной работы, за счет э, хорошей селекции и больших возможностей для э, селекции? Вот. Или э, просто хуже стали э, работать другие академии? Мне кажется здесь как бы где-то вот посередине э, правда, потому что, ну, признаемся, Динамо обладает сейчас, э, в связи с, что Шахтер не базируется э, сейчас э, на своей базе, у Динамо самые лучшие условия для э, селекции, для комплектации за счет других других э, клубов. Вот, но тем не менее не хочется умалять. Э, достоинство э, каждой из команд, победивших э, «Динамоса». Потому что по ходу турнира, даже там, где складывалось у них поначалу со скрипом, сложно, они прибавлялись с каждой игрой и к финалу, особенно финальных